Полностью вильный доступ. Может, спочатку глянем в вестибюль? Добрый день. Подскажите, а участковая ваша есть на один, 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 один ехал на московскую 30, да, mm. ехал в Нижнюю. А, -а, -а. А, вот. а вот это их кабинет, да? Добрый. Участковый кабинет. Еще будет. Как? Будут собраться. Так, ну что, пойдем А Не пускайте. А где у вас туалет? Вот. Вот это, да? Спасибо. Нет. Есть ли? Стендов нет. Пане Олаже, расскажите, какая информация о правового правовом характере В принципе, она, она вся отсутствует, потому что здесь должны быть образцы заявлений граждан. Телефоны, по которым граждане будут обращаться, руководство райуправления, области, органы прокуратуры. Телефоны доверия МВД должны быть. Ну, книга жалоб, это в дежурной части управления, участковых такого нет. Конституция ну, должна быть выдержана. Ну, ну, да, конституция, выдержки из приказа в милиции. в ну, любом случае, этого ли? ничего здесь, в принципе, нет. Прошу, кроме характера. Так, я э быть. тут, это же коридор это То весь убийство, считают? Да. Да. Здесь ну, люди и... ожидают, чтобы они могли взять просто А какая материалы, польза и... от брошюр правового характера может быть? А, ну, для того, чтобы повышать э, уровень э, правовых знаний граждан, это одна из работ участковых. Они должны вручать эти брошюры гражданам, вручать им свои визитки. Да. Ну и такие брошюры должны быть на стендах вольно. Ну, а какая информация в них сейчас была бы полезна или актуальна? Я думаю, что в частности последние изменения о порядке применения статьи 185, а также традиционная информация о какие деяния можно считать административным правонарушением. Курение в общественном Курение месте. В общественном месте да. нет, нет, нет. Порядок привлечения к административной ответственности часто лиц несовершеннолетних. Ну и расположение да. Если мы выйдем, сейчас опять-таки подойдем к входу, то мы увидим, что значит, согласно приказу положения службы жестокого в милиции над перед входом в помещение должно быть светловое табло, которое видно ночью, чтобы любой человек мог свободно найти данное помещение. Этого тоже, к сожалению. Нет. Но... А вы можете рассказать об изменении к статье 185? Ну, статья 185, это было решение Конституционного суда, которое предусматривалось раньше по 185, это а, злостное неповиновение требованиям сотрудников милиции. Раньше человек задерживался... До решения суда, то есть если вас задержали вот по этой статье, скажем, в пятницу вечером, а суд работает только в понедельник, то вы с большой долей вероятности провели бы субботу-воскресенье в комнате для задержанных и доставленных. То в настоящее время значит, данное деяние предусматривает только доставление в райотдел, составление протокола. После этого вас должны пригласить в суд официально и вы тогда... Собственно говоря, это а сколько самой... времени может удерживаться человек после составления протокола? После составления протокола он вообще не должен задерживаться, потому что на рассмотрение всех обстоятельств совершения данного правонарушения дается три часа.